Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшикшара. И сегодня в выпуске. В ходе телефонного разговора президента с руководителями силовых структур обсуждался ряд важных вопросов. В последнее время число медработников, заболевших коронавирусом, резко возросло. Влияет ли данная ситуация на режим работы медучреждений? Тхина, Ачамчира, село Гумста. Обнаружены еще 3 действующие майнинг-фермы. Регулярные рейды по выявлению фактов незаконной деятельности по добыче криптовалют продолжаются. Президент Абхазии Аслан Бжани обсудил вопросы безопасности с руководителями силовых ведомств. В ходе телефонного разговора председатель СГБ Роберт Киут проинформировал главу государства о масштабных совместных абхазо-российских учениях, которые прошли в Сухуми. Киут отметил, что они прошли успешно. В них участвовали около 500 человек из МВД, СГБ, МЧС, ГСУ Абхазии и ФСБ России. О результатах регулярных рейдов по выявлению фактов незаконной деятельности по добыче криптовалют главе государства доложил министр внутренних дел Вальтер Будба. Президент поручил усилить работу в этом направлении, а также вести контроль за ранее отключенными объектами. Глава МВД также проинформировал президента о факте пресечения сбыта наркотического вещества в особо крупном размере. Аслан Бжани обратил внимание силовиков на необходимость усиления работы по обеспечению действующих ограничительных мер по противодействию COVID-19. В ходе телефонного разговора президента с руководителями силовых структур обсуждался ряд других важных вопросов. 31 января Центральная избирательная комиссия зарегистрировала 8 инициативных групп по выдвижению кандидатов в депутаты. Инапшба Руслан Антонович по избирательному округу номер 7. Ачба Беслан Юрьевич по избирательному округу номер 7. Арзенба Тайфун Наимович по избирательному округу номер 33. Касян Вагаршак Арамович по избирательному округу номер 14. Асланзе Алхас Отарович по избирательному округу номер 6. Кмузов Аслан Борисович по избирательному округу номер 33. Зухба Лаша Анатольевич по избирательному округу номер 7. Чачхалия Иракли Заурьевич по избирательному округу номер 8. Всего с 21 января по 31 января зарегистрировано 100 инициативных групп и 5 политпартий. Больше всего инициативных групп зарегистрировано по избирательному округу номер 7 в Сухуми. 9 инициативных групп. Право выдвижения кандидатов в депутаты парламента принадлежит политпартиям, зарегистрированным в Минюсте Республики Абхазия не позднее, чем за 5 месяцев до истечения срока полномочий действующего состава парламента и группам избирателей. Ежедневно персонал медучреждений республики проводит неоценимую работу в борьбе с коронавирусной инфекцией. Нередко они сами становятся жертвами COVID-19. В последнее время число медработников, заболевших коронавирусом, резко возросло. Влияет ли это на режим работы медучреждений и как проходит прием пациентов с COVID, выясняла Гугуца Вардания. За последние 2 недели число людей, у которых выявлен COVID-19, возросло. Болеют и сами специалисты. На сегодняшний день объем проб, которые могут принять ПЦР-лаборатории, сократился с 1500 до 500 в сутки. В республиканской больнице временно отменены плановые операции, а в кабинет к терапевту ежедневно выстраиваются длинные очереди людей с подозрением на ковид. На сегодняшний день ситуация очень сложная. Во все времена у нас по 2 человека дежурило хирургов. Дежурили хирурги сосудистые, травматологи, все на свете. Сейчас мы в лучшем случае на дежурство оставляем одного врача-хирурга. Оставляем одного врача-травматолога. Наши медсестры и наши санитарки практически сегодня все болеют там. На пятницу у нас отсутствовало 26 человек только по врачей по причине заражения вирусом. И вот на сегодняшний день у нас в наличии всего 38 человек. В Сухумской детской поликлинике коронавирусом заболело почти 50% сотрудников. Несмотря на это, медучреждение работает в штатном режиме. По данным на 30 января, из обратившихся 72 человек 63 ребенка оказались ПЦР-положительными. Поэтому в связи с этим мы переходим на новый режим работы.
То есть амбулаторный прием профилактический, как мы вели дети до года, вот, он прекращается. Потому как у нас и сотрудники, многие заболели, и врачи, и медсестры. Поэтому мы сейчас работаем в авральном режиме довольно напряженно. В связи с тем, что сейчас большие очереди в ковидный кабинет, но мы сделали так, чтобы 2 бригады принимали таких больных. Поэтому 2 врача на приеме и 4 медсестры на ПЦР-забор. Как вы знаете, у нас не только забор идет, но и педиатрический осмотр ребенка больного с назначениями. Это по времени довольно такой процесс не быстрый. Осталось вообще 5 педиатров. 5 педиатров. Но все, я хочу сказать, что все узкие специалисты остаются на местах. То есть если какой-то соматический больной или какой-то экстренный больной, не связанный с ковидом, такое что же бывает, мы, конечно, его примем. Резкий рост больных COVID-19 среди населения вызван новым штаммом COVID-19 омикрон. По словам специалистов, омикрон распространяется молниеносно, однако болезнь проходит в более легкой форме. Несмотря на сложную эпидемиологическую ситуацию, высокую заболеваемость среди врачей и работу в авральном режиме в медучреждениях, врачи ежедневно принимают пациентов и стараются уделить внимание каждому больному. Гугуса Вардания, Тимур Гогохия, Абхазское телевидение. Школы и детские сады будут закрыты. Ограничительные меры в Гагарском районе продлены до 14 февраля 2022 года. Распоряжение об этом подписал глава администрации района Юрий Хагош. Данные меры были приняты в связи с резким скачком заболевших коронавирусом в республике, в частности, распространением штамма омикрон. Вакцинация в Сухуми временно будет проводиться только в городской больнице. Начальник управления здравоохранения администрации Сухума Ирма Воба издала приказ с 31 января перевести пункты вакцинации, расположенные в Сухумской городской поликлинике и поликлинике номер 3, и создать единый пункт вакцинации в городской клинической больнице. График работы установлен с 9 до 16 часов. Приказ издан в связи с обострением эпидситуации в Абхазии по новой коронавирусной инфекции COVID-19 и резким ростом числа обращающихся в лечебные учреждения. В ходе оперативно-профилактических мероприятий сотрудниками Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД Абхазии были обнаружены 3 действующие майнинг-фермы в селе Тхина Ачимчирского района. Ранее 36 аппаратов были изъяты с объекта по улице Адлиба в городе Ачимчира. Также на территории тепличного хозяйства в селе Гумыста Сухумского района была обнаружена действующая майнинг-ферма. Подробности в репортаже пресс-службы МВД. Действующие майнинг-фермы обнаружены в ходе оперативно-профилактических мероприятий сотрудниками Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД Абхазии. Оборудование изъято. В ходе проверки объекта по добыче криптовалют в селе Тхина Ачимчирского района, обнаруженного на территории приусадебного участка, принадлежащего Думава Аслану Аполлоновичу, из оборудованного охранной системой ангара, изъято 79 аппаратов. Майнинг-ферма обесточена от энергосети. В отношении гражданина Думава составлен административный протокол. Ранее 36 аппаратов были изъяты с объекта по улице Адлиба в городе Чимчира. Административный протокол составлен в отношении Квацбая Зазы Омаревича. На территории тепличного хозяйства в селе Гумыста Сухумского района была обнаружена действующая майнинг-ферма, принадлежащая Цвижба Алмасу Георгиевичу. На момент прибытия оперативной группы по установленному адресу работало 39 устройств по добыче криптовалют. Оборудование изъято. Оперативно-профилактические мероприятия осуществлены при силовой поддержке СОБР МВД. Министерство внутренних дел проводит регулярные рейды по выявлению фактов незаконной деятельности по добыче криптовалют, а также ведет контроль за ранее отключенными объектами.
На 64-м году ушла из жизни директор Международного фонда Фазиля Искандера Шазина Агарба. Она была одним из организаторов международного фестиваля культуры Фазиля Искандера «Стоянка человека», который ежегодно проходил в Абхазии и России. Шазина Агарба была владелицей галереи мастеров искусства Шазина с 2000 года. Она внесла неоценимый вклад в продвижение творчества абхазских художников. Велики ее заслуги в работе по сохранению наследия великого писателя Фазиля Искандера. У Фазиля, кроме художественных произведений, были еще очень интересные эссе о литературе. Он, например, считал, что есть писатели, поэты дома и бездомия. Вот Марина Цветаева – это поэт бездомия, Ахматова дома, Пушкин дома, Лермонтов бездомия. Но сам Фазиль – это писатель и поэт дома. Ты читаешь, и тебе становится уютно на земле в это трудное время, во всякие сложные времена. Ты как будто пришел домой, к дедушке, или куда-то, где тебя любят. Вот такого, какой ты есть. И тебе становится уютно. Но мы можем в рамках фестиваля говорить и о других наших писателях, потому что он же и влияние оказал. Министерство культуры Республики Абхазия выражает соболезнования по случаю ухода из жизни руководителя Международного фонда культуры Фазиля Искандера Шазины Агарба. Министерство культуры и творческой интеллигенции Республики Абхазия с глубоким прискорбием восприняло весть о кончине Шазины Ремзиевны Агарба. Яркая, творческая, креативная личность. Она была предана любимому делу, безгранично любила свою родину, принимала активное участие в общественной и культурной жизни Абхазии. Уход из жизни Шазины Агарба – это невосполнимая утрата для творческой интеллигенции и всех тех, кто ее знал и любил, говорится в соболезновании. Московская абхазская диаспора выражает глубокие соболезнования родным и близким Шазины Агарба в связи с ее безвременной кончиной. Это невосполнимая утрата для всех нас, для ее семьи и для нашей страны, говорится в тексте соболезнования. 31 января Государственное информационное агентство Апснепресс исполнилось 27 лет. Апснепресс было создано указом первого президента Абхазии Владислава Арзенба. С декабря 2021 года Апснепресс стала структурным подразделением нового республиканского унитарного предприятия Апснемедиа. При этом главная задача агентства остается прежней – оперативное и достоверное освещение событий, происходящих в стране. Главный редактор Апснепресс Манана Гургулья рассказала о работе информагентства. Новости мы в основном пишем на русском языке. У нас есть страницы на сайте на абхазском и на английском. У нас есть переводчики, которые переводят. Может быть задан вполне резонный вопрос, почему мы параллельно не работаем допустим, на абхазском языке. Дело в том, что у нас маленький штат. Подача информации требует оперативности, и при том количестве штатов, которые имеются у нас, это сделать достаточно сложно. Поэтому вот у нас новости переводят на абхазский язык. И основная читательская аудитория русскоязычная. Объем новостей, он достаточно большой. Все-таки мы пытаемся, несмотря на маленький коллектив, охватить все сферы жизни нашего общества, нашего государства. Мне кажется, что все-таки это нам, может быть, не идеально, может быть, не совсем так, как мне хотелось бы, но нам удается это сделать. Мы не игнорируем никакую точку зрения. Я считаю, что это наше кредо – давать возможность излагать самые разные точки зрения, которые есть у нас. Информационный фон изменился, возможности изменились, появились сайты, появилась возможность активнее брать информацию, которая за пределами связываться. Конечно, в этом плане поменялось, но вот направление работы, оно в принципе осталось тем же. На участке дороги, ведущей на Сухумскую гору, произошел оползень. Автомобилистам этот участок знаком как повороту зеркала. В результате оползня обрушилось порядка 30 метров дороги. Если вовремя не предпринять меры, велика вероятность, что обвал продолжится, что неминуемо приведет к преграждению возможности подниматься к телевизионной башне. Как рассказал заместитель главы администрации Сухума Автандил Сурманидзе, на месте уже побывал мэр столицы. Соответствующие
Соответствующие городские и республиканские службы также осмотрели участок. Определен круг необходимых работ. Есть угроза, что дорога может уползти полностью. Так что глава города дал поручение всем компетентным структурам. Это геологи, геодезисты, занимаются компетентные структуры этим делом. Я думаю, что в ближайшее время мы будем заниматься этим по устранению данной проблемы. В администрации Сухума прошло заседание координационного штаба по борьбе с коронавирусом. Какие показатели заболеваемости в столице? Какой из штаммов коронавируса превалирует? И как не допустить еще большего распространения инфекции среди граждан? Обсудили участники штаба под председательством мэра столицы Беслана Эшпа. Подробности в репортаже пресс-службы города Сухум. Ситуация с заболеваемостью в Сухуме ухудшается. С каждым днем выявляется все больше ПЦР-положительных пациентов. И наблюдается значительный прирост детской заболеваемости нынешним штаммом, который протекает как ОРВИ. Главная забота участников столичного оперштаба – не допустить еще большего распространения коронавируса. Как известно, у нас ситуация ухудшается по количеству заболевания населения нашего города. Поэтому давайте обсудим, какова у нас на сегодняшний день ситуация, количество заболевших, количество находящихся в стационаре, те пункты там, где производится забор тестов, какова там ситуация и что нужно сделать для того, чтобы ситуацию максимально стабилизировать, не допускать увеличения количества заболевания. Начальник управления здравоохранения администрации Сухума сообщила, что много больных ковидом как среди населения, так и среди медицинского персонала. Все наши медучреждения работают тоже все в усиленном режиме, как мы сказали, и все обеспечены всеми необходимыми средствами и препаратами. В связи с ухудшением эпидемиологической обстановки издан приказ Управления здравоохранения об ограничении доступа в поликлиники соматических больных. Однако мэр Беслан Эшпа просил тщательнее подойти к этому вопросу, так как помимо ковида не перестают существовать и другие болезни, и нельзя прекращать лечение больных с хроническими заболеваниями и по экстренным обращениям. Человек, который пришел там по другой симптоматике в поликлинику, может там же заразиться и там общаясь, контактируя или на улице контактируя с теми, кто пришел сдавать ПЦР-тесты. Поэтому мы полностью исключать это не можем. Надо ограничить. Какое-то ограничение надо ввести. Основываясь на тот опыт, который у вас есть, уважаемые руководители поликлиник, посмотрите, что можно в этом плане сделать. Вот. Там, где вы видите о том, что надо человека обязательно посмотреть, там, может быть, по сердечно-сосудистой системе или как-то еще, значит, обращается в поликлинику. Есть наверняка, правильно, у нас карточки есть же, правильно, на жителей? Тем, которые нужны периодические консультации, и вести их, это прекращать ни в коем случае нельзя. Главный врач Сухумской первой поликлиники Лиана Ампар заметила, что в ее учреждении есть возможность разделять ковид-больных и больных с хроническими заболеваниями, так как кабинеты для них находятся на разных этажах. Будем стараться сейчас как-то регулировать, поставим кого-нибудь в двери у входа и контролировать это. Да, поток как-то будем распределять. Тех, кого можно и нужно и необходимо держать дистанционно. Вот. Если кто-то приходит за лекарственным препаратом или как-то еще, вы же всех своих пациентов знаете. Конечно. Нет необходимости заходить в здание. Каждый день фиксируется заболевших больше, чем накануне. И по словам главного санитарного врача Сухума Аллы Беляевой, это говорит о том, что показатели пока еще движутся к пику. Мы еще не вышли на пик. Такая ситуация будет продолжаться еще от 5 дней до недели, может быть и больше. Прирост детского населения в этот раз больше в процентном отношении, нежели взрослого. Среди школьников и учителей тоже наблюдается рост заболеваемости. И это несмотря на то, что общеобразовательные учреждения уже неделю как закрыты. Сейчас количество больных даже больше, чем до закрытия. Также много выявлено больных среди воспитанников и сотрудников детских садов. После заседания штаба глава столицы издал распоряжение о закрытии на карантин детских садов в Сухуме. До конца этой недели детские сады закроем. А дальше по ситуации, которую надо будет мониторить вам в первую очередь, среди преподавателей, среди воспитателей, ну и, конечно же, среди детишек. Алла Ивановна, к концу недели нам нужен будет срез. Значит, если рост будет продолжаться, значит, будем возвращаться к тому, чтобы продлить
значит, карантинные меры в общеобразовательных и в дошкольных учреждениях. Будем контролировать ситуацию. Главный врач детской поликлиники констатировала взрывной рост заболеваемости среди детей, чего не наблюдалось при других штаммах коронавируса. Главврач инфекционной больницы Астамур Гуня рассказал, что количество обращений возросло, но не увеличилось число госпитализируемых, что говорит о более легкой форме течения болезни. А так по стационару у нас примерно такая же ситуация, как и была, допустим, там неделю назад. По поводу обеспечения все есть? Все есть, да, все есть необходимое. Медики предупреждают, что ковид продолжает модифицироваться, особенно в зимний период. И нынешний омикрон при взаимодействии с сезонным ОРВИ неизвестно, в какой по сложности штамм перерастет. Поэтому призывают всех вакцинироваться, не отказываться от иммунизации, ссылаясь на легкое течение болезни при омикроне. Амрамич Алексей Гухава, пресс-служба администрации города Сухум. 31 января в Москве состоялось заседание рабочей группы по вопросам реализации программы формирования общего социального и экономического пространства между Республикой Абхазия и Российской Федерацией. Стороны рассмотрели вопросы правового регулирования в сфере инвестиционного, налогового, образовательного, таможенного сотрудничества, взаимодействия в области здравоохранения. Кавалеру ордена Ахтзапша третьей степени, заслуженному учителю Абхазии Элеоноре Казмиди исполнилось 85 лет. Интеллигентная, мужественная и справедливая, она всегда отстаивала право абхазов говорить на родном языке, соблюдать традиции, развивать собственную культуру. Именно за эти принципы она не раз подвергалась гонениям. О жизненном пути Элеоноры Казмиди в нашем следующем сюжете. Если кому-то нужна помощь, я никогда не ухожу в сторону. Главный жизненный принцип Элеоноры Кузьмиди. Активный участник национально-освободительного движения абхазского народа. Гречанка по национальности. Кузьмиди родилась и выросла в Абхазии. Более 50 лет была педагогом в Сухумском музыкальном училище. Около 10 лет преподавала английский язык. И сегодня в свои 85 Элеонора Павловна не теряет любознательности и тяги к знаниям. Я и в 30 лет развивалась. И в 40 лет развивалась. И вы знаете, до сих пор я не остановилась. Читать мне трудно, я слушаю большей частью. Но приспособилась я через планшет. В день я должна обязательно откопать 2-3 статьи, почитать очень интересные. Вот сейчас я читаю про Булгакова, «Мастер и Маргарита». Пошла серия выступлений духовника, потом ученого, еще так интересно. И я уже без этого не могу. Вот, казалось бы, 85 лет. Сиди спокойно. Да. Нет, не могу, без этого не могу. Элеонора Кузьмиди всегда считала справедливой борьбу нашего народа за свободу. Поэтому отстаивала право абхазов говорить на родном языке, соблюдать традиции и развивать культуру. Именно за эту позицию Элеонора Кузьмиди не раз подвергалась гонениям. Своим принципам она осталась верна и во время Отечественной войны народа Абхазии. Незадолго до военных событий она собирала подписи среди неабхазского и негрузинского населения под письмом о введении в Сухуме комендантского часа. Я ночью села на машину, и тайком я знала, что грузинам это не понравится. Духом чувствовала. Вот. Я объезжала квартиры. Были такие квартиры, где меня выгоняли. Тем не менее, я список собрала. А дальше, как бывает, знаете же, как слухи обрастают. Да. И все, пошло. Я смотрю, одна моя знакомая грузинка от меня отворачивается, вторая грузинка от меня отворачивается. Я сначала не могла понять, в чем дело. Я сначала думала, что что-то персональное, там что-то. А нет, оказывается, вот из-за этого. И потом дошло до того, что на меня просто стали нападать. 5 сентября 1992 года Элеонору Кузьмиди арестовали и посадили в камеру. Затем перевели в карцер. Женщину держали в ужасных условиях, в холоде, без воды и еды. Так она провела долгих 98 дней. Там не было пола, а была какая-то такая типа муки, какая-то серый порошок. Я даже не знаю, что это было. Был нужник, не было воды вообще. И когда я попросила, дайте мне стакан воды. Он сказал, хорошо, сейчас пойду из трубы наберу.
В это время в Гудауте шли митинги в ее поддержку. Международный комитет Красного Креста начал проверки в тюрьме, и вскоре грузины были вынуждены ее отпустить. Мысль о том, что дома осталась тяжело больная мама, помогла Элеоноре Павловне выдержать испытания и не сломаться. Я больше молилась, конечно, о маме, чтобы мама выжила. Какой там о себе, о маме я молилась. Вот. И она мне придавала дух. И вы знаете, это первое в моей жизни такое чудо, которое я никогда не забуду, которое повлияло на всю мою и натуру, и на психику. Когда я вышла из тюрьмы, я же знала, в каком состоянии маму я оставила. Она меня встретила, стоя во дворе на ногах. Женщина, которая вообще лежала не вставая. Элеонора Козьмиди – заслуженный учитель Абхазии. Награждена орденом Ахтзапша 3-й степени. За свою жизнь этой хрупкой женщине пришлось пережить немало горя. Но своему принципу всегда помогать тем, кто в беде, она ни разу не изменила. Эсма Гуланзе, Абхазское телевидение. А сейчас о погоде. По сообщению гидрометцентра, погода на территории Абхазии ожидается облачная с прояснениями. Временами слабый дождь, в предгорьях и горах снег. Температура воздуха ночью -2, +3, днем +4, +9 градусов. На этом информационный выпуск Амши Ушара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.